Бабахает так, что просто невозможно. Аж страшно, вот сейчас в воду упаду. Вот стою. Ну, вода. Страшно, что упаду. Так трясет его. Ура! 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 Вообще. Даже Я фейерверки разные видел, чтобы так бахало. Аж дрожь берет внутри его. Гражданам раздали. Каждому по работе. Как в прошлый раз ты просто идешь и... Стреляют! Пиздец. Мы богало, набор богало. Она не говорила, что сам не знал, да? Сейчас я знаю пароль. Ой. Упс. Пароль другой. Да. Копайте.
Правильно. Что-то абсолютно. Телефон тоже шляпа. Да ладно. Богдан, ты что делаешь? Что ты делаешь? А я как не буду как туда попасть. Не отпускаю, да? Что нахуй, рубашку, Все, надо рубашку. Да нет, там просто типа девочки должны быть классные. Фу, повезло. Ой, это похоже на косарь. О, слушай, Отмечай больше. Видишь, салют. Все, Лика, я тебя забираю, а Дэн по Шурику идет к маме. А ты не знать не должна будешь об этом знать. есть план. Кстати, Моника дом санатория. Я там работал. Ну там не очень начальство, а так как, а коллектив классный. Я посидели. Так. Когда это было? Ну да, видно, я еще работал. Наконец-то вы видели салют.
уже не то кино. Да, ти. Посмотри, как просто разошлись. Ничего себе! Смотри, что творят просто. Прям настоящий салют. Воу. Ура, стоп! Просто не описать. Как это круто. Я просто стою и замер. Не знаю, что говорить. Лучше помолчу. Офигеть. Нет, там же по ней еще Просто офигеть. Других слов нет.